Добрый день, уважаемые зрители Паяльник ТВ. Все мы хорошо знаем, с какими проблемами можно столкнуться при пайке перегретым паяльником. Понижается качество пайки, отслаиваются дорожки, быстро прогорают жала. Этот список можно продолжать и продолжать. Особенно неприятен факт быстрого выгорания медных жал. Необгораемые жала неустойчивы к активным флюсам и менее теплоемкие. Поэтому, когда вы меняете в паяльнике необгораемое жало на медное, необходимо обязательно понижать мощность. Хороший человек мне прислал интересную штуковину на обзор, и в этом ролике я хочу о ней рассказать. Это модуль регулятора мощности паяльника, который встраивается в любой корпус зарядки от телефона и имеет на борту удобный таймер. Простое и удобное решение фазового регулятора мощности для паяльников до 120 Вт. Я предлагаю посмотреть на устройство поближе, настроить его и протестировать. Ну и, конечно, разберемся вообще, что такое фазовый регулятор мощности. Паяльник, если упростить, представляет собой омическую нагрузку. То есть для сети 230 вольт это по сути резистор, который греется и тепло передается жалу, которым мы плавим канифоль. Питающая сеть – это переменное напряжение. Что если мы начнем пропускать только часть синуса на выход, то за период сигнала выходная мощность будет уменьшаться. До половины синус можно отсечь с помощью тиристора, а с помощью семистора вообще до нуля. Подобный принцип заложен и в паяльниках с AliExpress с регулятором мощности. Но по сути именно на тиристоре реализуется управление мощностью в данном модуле. Однако у него есть одна очень приятная особенность и, так скажем, полезная фича. На плате разведен аналоговый таймер, который запускает мощность паяльника на максимум для прогрева, а потом включается ограничение мощности. Да, конечно, это все просто настраивается при сборке и не имеет никакой обратной связи, но зато никаких контроллеров, никаких заморочек, просто и элегантно. А главное, вы можете взять любой паяльник и сделать его регулируемым. Все это дело дополнено фильтром от высокочастотных помех, что хорошо. Сейчас вообще из-за огромного количества импульсников у людей страшно смотреть на сетевое напряжение. Из органов управления у нас имеется два переменных резистора. Один настраивает мощность, который побольше, второй настраивает время работы таймера прогрева, он поменьше. Имеется светодиод для индикации прогрева, пока горит мощность максимальная, и паяльник еще не прогрелся, и кнопка для сброса таймера. По сути, кнопкой вы включаете максимальную мощность на заданное таймером время. Это может быть удобно и при пайке теплоемких полигонов. Собирается все просто. Выкидываем внутренности из зарядки и примеряем платку регулятора мощности. Необходимо подрезать края, выставив форму требуемой конструкции корпуса, чтобы платка зашла в корпус как родная. Подпаиваемся к разъему 230 вольт. Для удобства можно заудить контакты в корпусе при помощи паяльной кислоты. Дальше нам необходимо отрезать вилку от паяльника, который мы будем модернизировать. Надеть кусочек резиновой трубки для жесткости, которая входит в комплект, и запаять все. После чего не забыть очистить плату от остатков флюса и можно скручивать корпус. Теперь необходимо настроить таймер. Для начала надо выкрутить потенциометр в крайнее правое положение по часовой стрелке. Тем самым мы включим максимальную мощность и максимальное время работы таймера. Дальше надо засечь время прогрева паяльника. Наматываем припой и засекаем. Теперь надо настроить таймер.
Для этого выкручиваем оба потенциометра влево, против часовой стрелки, и меряем время гашения светодиода. Для перезапуска таймера нажимаем кнопку и регулируем время, подкручиваем малый потенциометр. Как только время совпало, настройка завершена, можно паять. Но давайте я покажу вам, как это все работает на примере лампочки накаливания. Лампа накаливания представляет собой также омическую нагрузку. Подпаиваем ее к регулятору мощности и пробуем изменить мощность. По лампочке накаливания наглядно видно, что минимальное значение для регулятора мощности именно тиристорного составляет примерно 50% от номинала. То есть в минимальном значении лампочка тускла, но все-таки горит. Подведем итог. Модуль регулятора мощности с таймером очень удобный вариант, если вы хотите улучшить ваш паяльник, чтобы он не перегревался. Можно купить в Китае, скажете вы. И тут вы правы, но только отчасти. Подобные паяльники, хоть и имеют регулировку мощности, все равно перегреваются, даже со своими стандартными необгораемыми жалами. Решить эту проблему можно покупкой паяльника с термодатчиком, но это уже дороже и больше 60 Вт найти сложно. Если же попробовать найти фазовый регулятор мощности для паяльника, то тоже получается неоднозначный результат. С одной стороны они есть, но с другой стороны они общего назначения, слишком громоздкие и без фильтров. Если вы сможете найти платку для фазового регулятора мощности для паяльника с фильтром и небольшого размера, то обязательно скидывайте ссылку в комментарии. Ну и конечно таймер. Таймером подобные устройства, к сожалению, не оснащаются. Как нет их в паяльниках простых, так нет их и в регуляторах общего назначения. Короче, с помощью этой штуки я обзавелся 80-ваттным паяльником с регулировкой, которым можно как выпаивать кондеры с материнских плат и паять массивные медные конструкции, так и мелочевку без опасений. Минусом бы я отметил шум, который возникает у всех тиристорных регуляторов. Однако при использовании паяльников с керамическим нагревателем этот шум пропадает. Я остался доволен. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые интересные ролики, ставьте лайк и пишите в комментариях о вашем опыте использования тиристорных регуляторов мощности. А с вами был Андрей, пока.